День добрый, уважаемые магистранты! Мы рады приветствовать вас в стенах Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахеддина Акмуллы. Меня зовут Флорид Загидулович Забихулин, я являюсь доцентом кафедры прикладной информатики и председателем предметной комиссии по направлению прикладная информатика. К вашему вниманию я представляю видеоконсультацию вступительных испытаний в магистратуру. Если вы смотрите этот ролик, то я полагаю, что для своего дальнейшего обучения вы выбрали направление прикладная информатика цифровой экономики. Считаю, что вы сделали правильный выбор. При успешной сдаче вступительных испытаний вам предстоит в ближайшие 2 года осваивать вторую магистерскую ступень этого перспективного направления современного образования. Надо отметить, что направление прикладная информатика в цифровой экономике является инженерным, то есть не педагогической. И по завершению обучения вы сможете работать в IT-подразделениях различных организаций. Мы для вас организовали группу в WhatsApp. Адрес вы сможете найти в описании к видео. Там вы сможете задавать вопросы членам предметной комиссии. Мы сегодня коснемся процедурных требований. Вы получите советы по подготовке к экзамену. Узнаете, на какие темы больше всего следует обратить внимание. Рассмотрим также литературные источники и примеры того, как лучше отвечать на вопросы экзамена. Все это для того, чтобы вы могли лучше сориентироваться, оценить свои возможности и освежить в памяти ранее освоенные знания. Вступительные экзамены проходят дистанционно, согласно утвержденному расписанию. Попытка сдачи только одна. Существуют также и другие электронные источники, которыми вы можете воспользоваться для того, чтобы восполнить знания по некоторым разделам или же подытожить, вспомнить, систематизировать свои знания. Вернемся к программе. Вступительные испытания состоят из 2 этапов. На первом этапе экзамен, который проводится в форме тестирования. Результат оценивается по 100-бальной шкале. Время проведения 60 минут. Количество заданий 30. На втором этапе реферат. Рассмотрим основное содержание разделов, знания по которым вы должны будете продемонстрировать в ходе вступительных испытаний. Первый раздел – это информатика и программирование. Традиционный раздел для всех IT-специальностей. Как правило, соответствующая дисциплина является выравнивающей, включает в себя основы алгоритмизации, основы программирования, основы информатики. Я не думаю, что по материалам этого раздела у вас могут быть значительные сложности. Требуется повторить определенные дефиниции, как они звучат правильно. Второй раздел. Вычислительные системы, сети и телекоммуникации. Один из основных разделов IT-специальностей включает в себя основы построения и функционирования вычислительных машин, классификацию и архитектуру вычислительных сетей, структуру и характеристики систем телекоммуникаций. Особое внимание здесь следует обратить на пункт 2.2 классификацию и архитектуру вычислительных сетей.
Это важный раздел. И чаще всего используется как базовые знания для магистерских дисциплин. Третий раздел – информационные системы. Здесь речь идет о готовых информационных системах в различных сферах, о основных функциональных возможностях этих информационных систем, об их классификации и прочее. Базы данных – один из важных, весьма важных разделов для прикладной информатики. Системы управления базой данных, начиная с Access и далее. Обработка данных, поиск информации, определение данных и манипулирование данными. Здесь обратить внимание нужно на то, как строится база данных, как делаются схемы к базам данных, как делаются связи, каковы стандарты хранения данных, какие основные возможности систем управления базами данных. Следующий раздел. Высокоуровневые методы программирования. Это любимый раздел многих студентов бакалаврского уровня и, надеюсь, и поступающих в магистратуру. Речь идет о языках высокого уровня. Это Python, Java, C#, C++ и другие языки. Нужно показать знание этих библиотек, вообще методологию высокоуровневую методологию разработки приложений, функциональные возможности таких приложений и для чего делаются эти приложения. Следующий раздел. Операционные системы, среды и оболочки. Нужно знать назначение и функции операционных систем, управление процессами, памятью, программные средства человека-машинного интерфейса. Основные возможности Windows, Linux, других операционных систем. Классификацию этих операционных систем. Раздел 7. Разработка и стандартизация программных средств. Это основной, самый главный раздел, который вам понадобится в курсе магистратуры, на этапе магистратуры. Модели жизненного цикла программного обеспечения, технологии разработки программного обеспечения, проектирование информсистем, стандартизация, сертификация программ. Значительная часть вопросов теста может быть так или иначе связана с материалом этого раздела. Раздел 8. Мультимедиа и веб-технологии. Классификация и области применения мультимедиа, растровая и векторная графика, гипертекст, базовые технологии интернет. Требуется продемонстрировать основные знания в области веб-технологий, веб-программирования, веб-дизайна,
знание того, как следует работать безопасно в интернете, какие средства для этого есть, каким образом хранятся данные в глобальной паутине, на чем основана эта технология хранения и прочее. Методические рекомендации. В этом разделе представлены примерные задания, которые так или иначе могут быть связаны с тестами, с вопросами теста. Заданий здесь всего 30. Рассмотрим некоторые из них. Например, 30-й вопрос. Артефакт – это любой продукт деятельности специалистов по разработке программного обеспечения, результат ошибок разработчика во входных или проектных спецификациях, графические представления элементов моделирования систем. Автоматически здесь можно отбросить второй вариант. Результат ошибок разработчика не может быть никак артефактом. Остается А и В. Графические представления элементов моделирования системы или любой продукт деятельности специалистов по разработке программного обеспечения. Правильным является вариант А. 29. Понятность – это атрибут функциональности, атрибут надежности, атрибут удобства. Конечно же, атрибут удобства. Модель жизненного цикла. Это определение действий, которые сопровождают изменение состояния объектов, типичная схема последовательности работ на этапах разработки программного продукта, отражение динамики изменений состояния каждого класса объектов. Третий пункт В отбрасываем сразу. Остается А и Б. Определение действий. Типичная схема. Схема тоже неверна. Правильным является вариант А. Проектирование. Преобразование требований в последовательность проектных решений, определение главных структурных особенностей системы, определение подробностей функционирования и связей для всех компонент системы. В данном случае все три ответа так или иначе связаны с проектированием, но наиболее полным ответом является ответ А. Естественно, правильным ответом является ответ А. 26. Последовательность работ по каскадной модели. Требования проектирования, реализация, проектирование, сопровождение, тестирование, требования, сопровождение, тестирование. Мы с вами знаем, что последовательность работ начинается не с проектирования, а с требований. Ответ Б отпадает. Остается А или В. Требования проектирования, реализация, требования сопровождения, тестирования. Тестирование и сопровождение, как правило, не включают в последовательность работ. Правильный вариант А. Требования, проектирование, реализация. И так и далее. Здесь всего представлены 30 вопросов. Что нужно отметить? Для того, чтобы правильно ответить на вопросы теста, недостаточно найти соответствующий ответ в интернете. На это не стоит особо рассчитывать. Каждый ответ
на вопросы теста, я бы рекомендовал прежде всего найти в соответствующих курсах Intuit, других ресурсов, учебников и прочее. Следующее. Темы реферата по основным разделам. Технические и программные средства, языки программирования высокого уровня, средства представления и так и далее. Но здесь более подробно расписаны разделы темы рефератов по основным разделам. Ну, если количество разделов у нас больше, их 8, да, а рефераты по основным, их меньше. По информатике и программированию, по сетям, по базам данных, по высокоуровневым методам, по языкам и системам, по веб-мастерству и все. На 2 раздела меньше. Что требуется для того, чтобы написать качественный реферат? Во-первых, полнота. То есть вы должны осветить весь спектр проблем в соответствии с вашей темой. Ничего не пропустить. То есть, если вы очень хорошо, глубоко, красиво, правильно опишете часть, половину, но другую половину никак не станете упоминать, то это будет более низкий балл. То есть первые требования к реферату – это достаточность охвата, раскрытия темы. Второе требование – это степень раскрытия содержания. То есть, насколько вы правильно раскрываете содержание. Что значит правильно? Все, что нужно, и ничего лишнего. Вот особенно вторая часть. Ничего лишнего. Если вы будете пользоваться интернет-ресурсами бездумно, то второй аспект, вот ничего лишнего, оно сыграет злую шутку. Третье требование к реферату – это структурированность. То есть вы должны показать свое видение, свое отношение, выделить главные моменты, второстепенные моменты, представить анализ в виде таблицы, в виде схемы, представить динамику, тренды и сделать все это в авторском исполнении, так как видите все это вы, но при этом опираясь на литературу. И последний момент – это литературные источники. По любой теме есть признанные авторитеты, авторы, признанные литературные источники. Весьма и весьма желательно, чтобы их не пропустить. То есть, если ваше содержание вашего реферата будет основано на второстепенных источниках, это будет ниже оцениваться. Ну, пожалуй, все. Пожалуй, все по рефератам. Все поступающие в магистратуру писали курсовые, дипломные. Здесь единственные
пожелание, надо постараться к реферату отнестись более серьезно. Реферат должен носить исследовательский характер, исчерпывающий характер, авторский характер. Как будет оцениваться реферат? На реферат максимум отводится 70 баллов. Если все сделано правильно, если все сделано качественно. Куда девается оставшиеся 30%? Мы предпочли, чтобы вы могли продемонстрировать свои личные достижения. Распределение баллов при учете личных достижений. Личные достижения мы учитываем по 6 параметрам, что приводится в таблице. Первый параметр. Наличие опубликованных статей, тезисов, докладов на научно-практических конференциях в российских периодических изданиях, в том числе РИНС. Вы должны будете предоставить сканы страниц публикации, оглавление, обложка сборника, программы конференции, ссылки на интернет-ресурсы с информацией. Это все надо в одном Word-документе, назвать его единичкой, чтобы мы знали, что этот документ относится к первому пункту именно. Далее. Второй аспект. Наличие опубликованных статей Scopus VAC. Такие статьи студенты бакалаврского уровня обычно не пишут. Если пишут, то совместно с руководителями. В принципе, не исключено, чтобы студент и сам написал. Может быть такое. Если есть такие статьи, то, пожалуйста, во второй пункт. Также сканы страниц, оглавление, обложка, интернет-ресурсы с информацией. Документ под названием номер 2, Word-документ. И туда все сканы страниц, все ссылки. Естественно, когда вы будете прикреплять этот Word-документ, надо будет перевести в PDF-формат. Третий. Наличие охранных документов, полученных на результате интеллектуальной деятельности. Этот результат чаще всего бывает у студентов. Патент на изобретение, свидетельство о регистрации программы ЭВМ, баз данных и другие. То есть, если что-то вы разрабатывали, на это есть авторское свидетельство, вы прикрепляете к этому документу сканы, подтверждающих ваши достижения. Четвертый документ. Медали, почетные награды, дипломы победителей, призеров и прочее. Также сканы сертификата диплома, удостоверения, ссылки на интернет-ресурсы и прочее. Пятое. Участие в профильных и иных общественных мероприятиях. Волонтерам, участникам. Сканы подтверждающих документов. Шестой документ. Иное. Вот это самое интересное. Сюда вы можете прикрепить скан своего красного диплома. Если не красный, не нужно. То есть диплом с отличием. Сюда же вы можете прикрепить подтверждающий документ о том, что вы разработали интернет-сайт для какой-то организации. Подтверждающий документ с печатью организации, подписью руководителя, ссылки на этот сайт, ссылка. Сайт должен быть действующим, скриншот элемента интерфейса сайта с вашей фамилией, да, как разработчик. Другое. Вы можете, здесь мы не ограничиваем, что вы считаете своим значительным достижением, при этом
не предусмотренном первыми пунктами, с 1 по 5. То есть с 1 по 5 пункт прикрепить нельзя, а вот сюда допускается все. Сколько страниц должен быть реферат? Много писать не надо. Надо писать качественно. Минимум 2-3 страницы, максимум 10. Максимум 10. Но будем ориентироваться вот на этот размер. 2-3 минимум, максимум 10. Этого будет вполне достаточно, чтобы раскрыть основное содержание и исследовательский характер. Темы рефератов выбирает студент сам из числа предложенных тем. Однако следует обговорить следующий момент. Если два и более поступающих, не договариваясь, естественно, выберут одну и ту же тему, воспользуются одними и теми же источниками и предоставят схожий во многом по содержанию результат. Как будет все это оцениваться? Естественно, оцениваться будет то, что студент добавил от себя. Какие выводы он сделал. Какие цели он ставил. Какие оценочные суждения написал. Каким результатом, каким выводом пришел. Предоставил ли он анализ по каким-то критериальным основам. Спасибо за внимание. На этом мы завершаем консультацию. Желаю, чтобы успешно поступили. Пусть победит сильнейший.